Однажды летом я научился считать. А дело было так. Дядя Вася меня спросил: ну и чего ты тут лежишь один? Как я лежу один? Удивительно узнать, что все можно сосчитать. Один поросенок, один пес в будке, один цветок на лугу. На небе солнце одно, и утка плывет одна в пруду. А тут мама говорит: ишь, отдыхают два лентяя. Ага, один и еще один, получается два. Вот два горшка на нашем заборе, и ухо два у меня. На голове большой коровы мы видим рога два. Прибежал мой брат: а давайте играть втроем. Ага, один, два, три. Три пятачка у трех веселых розовых порося, и клюва три у трех знакомых малюсеньких цыплят. А четвертого возьмете? По четыре ноги у кошки и мышки, они убегают в сарай. Угла четыре в дырявом корыте, четыре запоминай. А вот и я, не пропустил? Нас пять уже стало, и мы играем. Отличная цифра пять. Давайте вместе мы посчитаем. Один, два, три, четыре, пять. Один, два, три, четыре, пять.